последние десятилетия Китай активно преображает свою страну, и преградами на этом пути не становятся ни засушливые пустыни, ни высокие горы, ни кажущиеся непокоримыми водные пространства. С феноменальной решимостью и амбициозными планами как центральное правительство, так и частные инвесторы идут на внушительные инфраструктурные траты. Порой они реализуют проекты, которые выглядят просто фантастически. Например, что делать, если важную реку, обеспечивающую связь целого региона с экономическим центром страны, перегородила высокая плотина, сделавшая невозможным движение судов с важными грузами? Можно, конечно, возить товары другими обходными путями, увеличивая время и затраты на транспортировку, но можно и построить уникальный подъемник, настоящую инженерную драгоценность. Такие подъемники даже смогут поднимать корабли на высоту небоскреба, как лифты, которые поднимают людей в современных зданиях. А раз можно реализовать такое техническое чудо, то почему бы и не соорудить очередной такой, пока не превзойденный в своем роде объект, который станет гордостью не только региона, но и всей страны? Гидроэнергетика занимает центральное место в экономике любой страны, особенно там, где возможно строительство крупных электростанций такого рода. Возведение громадных плотин на великих и не очень реках — это занятие, требующее значительных ресурсов и времени как в плане строительных материалов, так и в плане финансовых вложений. Строительство электростанций — это сложный и многозадачный процесс, который требует учета множества факторов. Чтобы перегородить водный поток, особенно в горной местности, необходимо прикладывать массу усилий и тратить миллиарды долларов. Но наградой за эти затраты становится доступ к дешевой энергии, для получения которой не требуется сжигать ископаемое топливо, на восполнение запасов которого уйдут миллионы лет. Это фактически меняет правила игры в области энергетической независимости страны и уменьшает зависимость от апатии, связанной с топливными ресурсами. В свою очередь, получение доступа к обильному и экономически выгодному источнику электричества дает мощнейший стимул к промышленному развитию всего прилегающего экономического района. Улучшение источников энергии вызывает бурный рост новых предприятий, инвестиций в технологии и, что особенно важно, создает новые рабочие места. Это, в свою очередь, приводит к повышению уровня жизни населения. Растущий уровень жизни людей способствует увеличению потребительского спроса и дальнейшему развитию региональной экономики. Тем не менее, возведение ГЭС также имеет свои недостатки. При строительстве таких объектов необходимо создавать водохранилище, обеспечивающее нужный напор воды для турбин станции. Иногда это приводит к затоплению большого количества сельскохозяйственных угодий, изменению жизненного уклада у десятков, а порой сотен тысяч и миллионов людей. Этот момент может вызвать общественные протесты. В частности, в горных зонах, где сельское хозяйство носит ограниченный характер, эта проблема актуальна менее остро. Однако и там строительство дамб порой становится преградой для возможного судоходства. Например, для рыболовства требуется полноценный доступ к водным ресурсам, и когда реки пересыхают или затапливаются, это может негативно сказаться не только на экосистеме, но и на конечных клиентах, зависящих от рыболовства. Когда на относительно плоской местности корабли чаще всего преодолевают массивное препятствие в виде ГЭС с помощью шлюза или их системы, в условиях резко пересеченного рельефа реализовать данный вариант становится невозможно. Инженерная мысль здесь вновь находит выход через применение уникальных решений, таких как ТНЭ. Судоподъемники — специальные механические комплексы, которые по сути играют роль лифта, поднимающего и опускающего корабли. Такие конструкции необходимы не только для обхождения плотин, но и при создании водных судоходных систем, когда связь между водными путями, каналами или реками мешает существенный перепад высоты между ними. Инженеры и архитекторы по всему миру стараются внедрять такие решения в свою практику
чтобы улучшить логистику и рационализировать транспортные маршруты. Судовые лифты бывают нескольких типов. Наклонные, которые в свою очередь делятся на продольные и поперечные, и вертикальные. Каждый из этих типов имеет свои особенности и предназначен для различных условий. Есть даже совершенно уникальный вращающийся лифт, существующий только в Шотландии, который известен как Фолкеркское колесо. Оно является ярким примером того, как инженерная креативность может решать сложные задачи, находясь в гармонии с окружающей природой. Существенная особенность судоподъемников заключается в их способности не только облегчать навигацию, но и расширять функциональность водных путей. Китайская провинция Гуйчжоу на юго-западе страны представляет собой уникальный регион с открывающимися перед ним широкими возможностями. Этот горный, изолированный, но при этом этнически разнообразный район имеет все шансы на развитие. Промышленное развитие этой области в сравнении с остальной КНР пока только начинается, но именно здесь находит свое применение концепция устойчивого развития и высоких технологий. Через Гуйчжоу почти на всем своем протяжении протекает река У или Уцзян, в переводе «Черная река», которая является крупнейшим южным притоком Великой Янцзы. Гидроэнергетический потенциал реки. У был настолько великим, что в начале 21 века на ней было построено сразу 8 ГЭС разной мощности. Это строительство стало индикатором эффективности и способности региона по использованию своих природных ресурсов. Процесс сооружения гидроэлектростанции мощностью 3000 МВт начался в 2003 году, и всего за 8 лет в условиях сложнейшего рельефа и климатических условий в эксплуатацию на благо народного хозяйства страны были сданы все 5 ее генераторов. Это стало важным шагом в улучшении энергетической инфраструктуры региона и способствовало дальнейшему его развитию. Проект не только повысил статус района, но и сделал его более привлекательным для инвесторов как местные, так и международные. Однако, закончив работу с основным объектом, строители не покинули площадку ГЭС. Им предстояло решить уже совершенно иную инженерную задачу — обеспечить пропуск кораблей через станцию и тем самым вновь вернуть судоходство на реку У, что было крайне важно для стабильности экономических процессов в регионе. Авторы уникального объекта из Института проектирования «Река Янцзы» столкнулись сразу с несколькими сложными проблемами, которые в совокупности делали предстоящий проект судоподъемника уникальным. Первой из этих проблем был крайне неудобный рельеф каньона, где река У делает вираж. Прежде судовые лифты такого масштаба не сооружались в условиях узкого горного каньона. Это вызвало необходимость в разработке совершенно новых технологий и методов строительства, учитывающих специфику местности. Во-вторых, высота плотины составляет внушительные 232,5 метра, что делает ее одной из высочайших в мире. Значит, корабли должны будут преодолевать очень резкий перепад высот. Это требовало от инженеров глубоких знаний и навыков, чтобы справляться с вызовами, которые внезапно возникали на пути. В-третьих, необходимо было также учесть и столь же резкий перепад уровня воды как в верхнем, так и в нижнем бьёфах. Весной из-за талых вод уровень водохранилища и реки повышается, а к концу лета возникают проблемы с мелководьем. Эти соображения требовали особого внимания и тщательной проработки, ведь необходимо было гарантировать безопасность судоходства в любых условиях. Для того, чтобы корабль с максимальным водоизмещением в 500 тонн смог подняться из реки в водохранилище станции, он использует несколько стадий. Сначала его поднимает первый вертикальный судовой лифт с высотой подъема 72 метра. Затем происходит движение по бетонному акведуку ко второму судоподъемнику с высотой подъема 127 метров. После этого корабль направляется по второму акведуку, преодолевает скалу, на которую опирается плотина, проходит по первому в Китае корабельному тоннелю и, наконец, с помощью третьего вертикального лифта
с высотой подъема 47 метров опускается в водохранилище. Использование сразу 3 судоподъемников, а также расширение акведуков позволило существенно увеличить пропускную способность системы и избежать образования пробок из судов, проблема, с которой часто сталкивались в других регионах страны. Все это является настоящим инженерным чудом, которое сразу же стало популярным среди моряков и граждан, интересующихся логистикой и морским транспортом. В общей сложности реализация столь амбициозной схемы обошлась почти в $780 миллионов. При этом строился навигационный комплекс из-за непростых условий даже дольше, чем сама ГЭС. С учетом предварительных работ, начавшихся сразу после сдачи в эксплуатацию последнего гидроагрегата, все заняло ровно 10 лет. Летом 2021 года судоподъемник пропустил свои первые суда и с тех пор благополучно работает, периодически улучшая свои технологии и адаптируясь к новым условиям, которые появляются в процессе эксплуатации. Например, рекордным является не только высота второго судоподъемника — 127 метров, но и общая высота подъема, которая составляет целых 109 метров. Первый судовой лифт в каньоне стал важным символом инженерного успеха в стране, как и первый в стране тоннель для кораблей. Эти достижения привлекли внимание не только местной, но и международной общественности, став объектами обсуждений на форумах и выставках. Проект стал важным примером достижений в области инженерии и создания новых решений для старых задач. Главными же достижениями стали, впрочем, не эти, пусть и впечатляющие, но узкоспециализированные успехи, а то, что очередной китайский суперпроект позволил обеспечить лучшее включение изолированной провинции в социальную и экономическую жизнь страны. Теперь грузы из этой провинции, прежде всего фосфатные удобрения и древесина, могут беспрепятственно и самым коротким путем добираться до портов в нижнем течении Янцзы, что создает более эффективные логистические цепочки и значительно повышает уровень торговли между различными регионами Китая и за его пределами. Это шаг вверх, который тем самым присоединил Гуйчжоу к экономическому поясу Янцзы, одному из главных индустриальных центров страны. Благодаря этому улучшению теперь Гуйчжоу открывает свои ворота для мира, делая регион более важным в контексте всей страны, что способствует привлечению инвестиций и развитию новых отраслей. В долгосрочной перспективе проект судоподъемника стал не только технологической инновацией, но и символом динамичных изменений, происходящих в Китае. Он олицетворяет переход к более современному, устойчивому и эффективному использованию ресурсов, открывая новые горизонты для развития. Проект показывает, как отдельное инженерное решение может оказать значительное влияние на экономическое развитие целого региона, при этом создавая рабочие места и повышая уровень жизни населения. Очевидно, что китайская инженерная мысль и далее будет стремиться открывать новые горизонты, и создаваемые инновации будут оставаться на переднем крае технологий, преодолевая все преграды на пути к устойчивому будущему.